Пожалуй, нигде так сегодня не ждут дождя, как в Заполярье. На территории Норильской тундры уже много дней полыхают торфянники. Пожарные не только всех норильских частей, но и Управление пожарной безопасности Заполярного филиала Норильского никеля работают практически круглые сутки. Чем грозит не очень культурный отдых в условиях Заполярья, расскажет Денис Денисов. Место, где вчера кто-то отлично провел время, теперь прибирает целая команда спасателей. Ведь озеро, на берегу которого дымится тундра, находится совсем рядом с производственным объектом. Пожары на лесотундровых участках, прилегающих к любому объекту, если взять к газопроводу, к проводу, к газораспределительной подстанции, к деревянным опорам линии электропередач, это, конечно, чревато, потому что, сами понимаете, эти объекты жизнеобеспечения. Если до сооружений, которые подают воздух в рудник, доберется дымовое облако от горящих торфянников, рудник придется останавливать и эвакуировать людей. К счастью, до такого в этом году не доходило, но угроза существует всегда. Возгорание и ветер в Таймырской тундре как нигде не предсказуемы. Сополярный не остается без участников к проблеме. Норильским пожарам на помощь приходят и бойцы управления пожарной безопасности Норильского никеля. Есть маленькие очаги, а есть такие, что вот одну гору в районе ВС-5-6, 6 суток тушили. Королы просто людей меняли друг друга. И 6 суток безвылазно люди там находились. С горем пополам справились. В этом году в промзоны почти 30 раз выезжали тушить тундру на площади 30 тысяч квадратных метров. А ведь все начинается с отдыха на природе. Побочные эффекты, непотушенный костер и куча мусора. Добавим сухую ветреную погоду и пожар готов. В районе реки Норилки картина та же самая. Чтобы полностью затушить всего один квадратный метр торфяной почвы, требуется 7 тонн воды. Это объем целой пожарной машины. При двух-трех новых пожарах ежедневно успевать везде невозможно. Поэтому остается только надеяться на хороший дождь и на то, что горожане все же научатся убирать за собой. Человек у нас, я не знаю, вроде ядерный век, интернет, прочее, прочее. А в лес выходит хуже дикаря, хуже какого-то... Все после себя хлам, вот. В сущности, люди сами лишают себя мест отдыха, ведь там, где прошел пожар, тундра будет восстанавливаться десятилетиями. А пока к почве вернется плодородие, вряд ли кому-то захочется отдыхать с видом на пепелище. Денис Денисов, 7 канал, новости 24, при поддержке телекомпании «Северный город» Норильск.